Да, да. да. Это будет очень Я в одном из таких мероприятий, по-моему, поэтических учил Я сам с <generators> Крыма <он> я... Вроде как бы ну, размовляю украинскую на поганую, но с российским запасом у меня хреново. Короче. Я периодически слышу там слова, которые у меня в ступор, как там пляшанка, там, еще какая-то хрень. Мы сейчас сидели, остались, и мне вот так вот на телефоне писал перевод. Вот, и я как-то Ярославу говорю, слушай, скажи мне какую-нибудь смешную фразу на украинском, ну типа сделаем песню, а то, ну, блин, вроде как в Полтаве, в все практически на русском и на английском. И он говорит, о, что-то там, вся сукня, то пасу, и я, ну, сама ты дверца. Я говорю, все, ништяк, вот песня. Подпеваешь, да? Я думаю, надо я там играть, потому что ты меня перегиваешь. Конечно. поехали. Песня называется «Карту». Мы себя определились, короче, из девятого концерта будет «Великое крокодила». Кто приходит в розовом картузе, и еще так, чтобы наверное, вызвать ну, перекос в физиономии. Вход только бесплатный. Поехали. Мы не так соромны. Две годы на морозе. Я чекав на тебе, люба на вулиці. Ось ти моя голуба у рожевому картузі, більша тина, короли. Чіро тебе кохаку посміхаються сусіди, духу клює влич у друзів, я чекав, я майже життя чекав. прощавай.